Всем привет! Продолжаем гулять по миру, смотрим интересные места. Вот Нюрнберг, фонтан, лодка дураков. Скульптура сделана по мотиву знаменитой средневековой сатирической поэмы «Лодка дураков» Себастьяна Бранта. Он написал ее в 1497 году. Скульптура высотой 3,5 метра изображает корабль, на котором дураки плывут в страну глупости под названием Харагония. Кого там только нет на этом корабле дураков. И рыцари, и ростовщики, и правители, и духовенство, и члены семей, ну и так далее. Надо сказать, что поэма Себастьяна Бранта «Корабль дураков» была напечатана в Базеле впервые в 1494 году и сразу приобрела огромную популярность. Неоднократно переиздавалась еще при жизни автора и была переведена на латынь. В своей сатире он сделал попытку собрать все мыслимые пороки и слабости воедино и представить их в виде разнообразной глупости. При этом Брант не всегда последователен в построении своей книги. Так у него речь идет то о корабле дураков, то о целом дурацком флоте. Скульптура сделана в 1984-87 годах скульптором Юргеном Вебером в двух экземплярах. Первый экземпляр стоит в городе Хамельн, который известен средневековым легенды о хавельнском крысолове дудочник. Помните, он играл на дудке, там крысы шли. Второй экземпляр был как раз вот поставлен в 1987 году на выставку в Нюрнберге, но так и остался. Нюрнбергский меценат Курт Клинтреттер, похоже, вот так фамилия читается, подарил городу эту скульптуру. И, кстати, хотел даже подвести воду и готов было заплатить 300 тысяч марок, но, к сожалению, система водоснабжения не была проложена. Такая Германия. Городской совет, комитет по культуре отклонил эту просьбу по завершении работ. И вот фонтан стоит без воды. Ну, ничего, стоит хорошо. Красивый фонтан. Мы много знаем цитат, просто не знаем, что это именно из этой поэмы. К примеру, ребенок учится тому, что видит у себя в дому. Родители, пример ему. Ну вот, или такие строчки. Что говорить? Покон веков полно на свете дураков. Ну, это точно. Вот, поэтому вот такая скульптура, вот такой фонтан называется «Лодка дураков» по поэме Себастьяна Бранта в Нюрнберге. Все, всем пока, всем привет, до свидания.